Сейчас с нами главный тренер «Гаверда Закарпатья» Александр вот видом Так само про игру и о питании ну, Очень тяжелая игра, как и в принципе все наши последние игры. Я ребят поблагодарил за э, такую работу, за самоотдачу. Поздравил с победой, э, потому что ну, нам очки даются крайне тяжело. Я э, откровенно могу сказать, мы начинаем подсаживаться, потому что обойма из 12-13 человек тянет на себе, вы видите сами, что, ну, тем не менее, скажем так, пытаемся задеть их мужское начало, чтобы они все-таки доработали оставшиеся три тура, потому что никуда не денется. Вместо них эту работу никто на футбольном поле делать не будет. А так, еще раз, тяжелая игра, очень грамотно Кироварат оборонялся, очень грамотно. Преодолеть такую насыщенную оборону, хотя моменты создаем, не реализовываем, но это уже, знаете, это э, из раза в раз, я говорю, это уже больше похоже на нынье, а не на пресс-конференцию. Поэтому выиграли, молодцы. Пожалуйста, запитание от тренера. Все? Дякую за участие в пресс-конференции. спасибо вам.